Всем привет! У нас сегодня вторник, а это значит, что наконец-таки стартовал мой канал. И сегодня стартует первое видео. Первым видео я хочу вам показать наикрутейшую вечеринку коллаборация Mad Monkeys и Marmelade Jaguar, которая была относительно недавно. Было очень интересно, было прикольно, было топово, было жарко. Это не единственная съемка, которая будет на моем канале вот этих ребят. И что хочу вам сказать, это было просто шикарно, это было превосходно. Поставь авансом лайк, подпишись и напиши любой комментарий, который тебе хочется написать, чтобы я прочитал и был в курсе, что ты вообще у меня есть на канале. Это во-первых. Во-вторых, ребята всегда жгут на своих вечеринках, и я уже какой год у них работаю, и это просто шикарно. И самое прикольное в том, что наконец-таки я буду вам это показывать, то, что я наблюдаю, не то, что что видят люди, которые находятся на танцполе, а как я это вижу со стороны и делаю те самые шикарные кадры. Сейчас мне осталось догулять с собакой, а вы смотрите, наслаждайтесь, и я уверен, что вам понравится. Поэтому что мы делаем? Мы погнали! Привет, брат! Сегодня у нас коллаборация, две самые топовые вечеринки в Ростове. Marmelade Jaguar, Mad Monkeys вместе вот так вот плотно факаемся. Весь город. До хрена, я не буду называть цифры, я не буду. Это sold out, полный клуб. Я скажу так, два гардероба, суммарно 500 человек, полностью были забиты в 5:30 вечера. Вечеринка до 10. Короче, грубо говоря, это sold out. Фотоотчет будет все, да, пускай считают сами. Пускай считают сами, да. Пожелай мне удачи, я пошел. Удачи самому охуенному фотографу в Ростове. Лучше него нет, не знаю, как в других городах, но думаю, там вот так. Мы переедем туда. Приедем туда. Скоро приедем в Краснодар, перетянем всех, так что ждите, анонс, все, Mad Monkeys РНД, Marmelade Jaguar. Ссылочка в описании. В описании, да. Подписывайтесь, следите и, самое главное, фоловьте его, Александр Ханаев.